Канал «Мы есть» представляет сказки у камина. Предлагаю запастись чаем с печеньками. Приятного прослушивания. Николай Дик. Да и нет. Сказка. В одной сказочной стране жили-были два брата. Младшего звали Да, а старшего нет. С раннего детства они были неразлучны и всегда ходили только вдвоем. Да был веселым и беспечным мальчишкой. Он всегда со всеми соглашался. Нет был гораздо серьезнее. Перед тем, как что-то сказать или принять решение, он долго обдумывал и чаще всего не соглашался. Однажды летним утром братья отправились в соседний город к своим старым знакомым. Солнышко светило ярко, и дорога им вовсе не казалась трудной. Как здорово, что светит яркое солнышко! Вот было бы хорошо, если бы оно так ярко светило круглый год, радовался Да. Нет, я не согласен, возразил Нет. Если бы солнышко так сильно палило круглый год, то листочки на деревьях и травка сразу бы сгорели. Зато можно было бы купаться в речке круглый год, не успокаивался Да. И опять я не согласен, вновь возразил брату Нет. От перегрева и долгого нахождения в воде мы с тобой сразу бы заболели. Разговаривая между собой, братья и не заметили, как подошли к воротам соседнего города. «Кто вы и зачем пришли к нам?» – строго спросил стражник у городских ворот. «Мы пришли в гости к своим старым друзьям и хотим вместе с ними поиграть», – весело пояснил Да. «Хорошо, я пропущу вас в город, но вы должны оставить мне в залог свои котомки. А когда будете возвращаться, я их вам верну. Согласны?» «Да, мы согласны», – не задумываясь, протараторил Да. Любезный страж, а я не согласен с таким условием», – возразил Нет. «Мы тебя совсем не знаем. Можно ли тебе доверять свою поклажу? А может быть, ты вовсе и не страж, а обманщик?» «Как это не страж? Разве вы не видите, что на мне железные латы и вооружен я железным мечом?» – возмутился стражник. «Латы и меч еще ни о чем не говорят. Главное, кто ты есть на самом деле», – спокойно ответил ему Нет. «Давай спросим у любого горожанина, кто ты на самом деле». Удивленный стражник согласился, и они все вместе спросили случайного прохожего: «Уважаемый горожанин, вы можете подтвердить, что этот воин есть стражник вашего города?» – спросил Нет. «Конечно же, подтверждаю. Этот стражник уже более года охраняет врата нашего города», – уверенно ответил прохожий. «Вот теперь мы уверены, что ты настоящий стражник», – произнес Нет. Городской страж еще больше удивился и пропустил братьев в город, забыв потребовать у них котомки. «Вот ты всегда со мной не соглашаешься, а тут сразу согласился с мнением первого прохожего. Почему?» Обиженно возмутился Да, пройдя через ворота города. «А я вовсе и не согласился с мнением первого встречного. Ведь если стражник не был бы настоящим, он разве согласился бы с моим предложением подтвердить свою должность у первого встречного? Значит, он был уверен в своей правоте», – рассудительно пояснил свое решение Нет. «Так вот и тебе советую. Во-первых, не доверяй сразу незнакомому человеку. Во-вторых, прежде чем сказать «да», вначале хорошо подумай, какая польза от твоего решения. И в-третьих, не спеши верить тем, кто выдает себя за начальника, а вначале убедись в его истинной должности. Ведь недаром гласит пословица: не все золото, что блестит.
А ты, мой дружок, согласен с мнением старшего брата? Николай Дик. Давай и зачем? Сказка. В одной сказочной стране жили два мальчика со странными именами «Давай» и «Зачем». Нельзя сказать, что они были друзьями, но частенько встречались на улицах сказочного города. «Давай поспорим, кто кого перекричит». Однажды задиристо пристал к старшему мальчику «Давай». «А зачем так громко кричать? Чтобы все остальные испугались? И зачем именно спорить? Можно ведь и без спора прожить», – удивленно возразил ему «Зачем». «Ну, давай не споря, просто так будем кричать», – не успокаивался «Давай». «Зачем вообще делать просто так? Кому это нужно? Ну, тогда давай испугаем вон ту девчонку. Вот смеху будет», – не задумываясь, придумал новую шалость «Давай» и показал на проходящую мимо маленькую девочку. «А зачем маленьких обижать? Разве это красиво?» – вновь возразил «Зачем». «Что хорошего в том, что мы испугаем маленькую девчонку? Ладно, не хочешь – не будем. Тогда давай напишем наши имена на стене, чтобы все знали, какие мы с тобой неразлучные друзья». «Зачем? Разве кому-нибудь это интересно? И зачем портить стены домов? Жителям нашего городка разве приятно смотреть на испорченные стены?» «Давай тогда покатаемся на роликах по дороге», – перебил его мальчишка. Опять не подумал. «Зачем именно на дороге, а не в парке? Тебе все не нравится. Скучный ты какой-то», – разочарованно произнес «Давай». «Пусть я лучше буду казаться скучным, чем делать все, не подумав. Кому от этого польза?» – серьезно заметил «Зачем». Разговор мальчиков подслушало солнышко. Оно нахмурилось и превратило младшего в почемучку. Затем улыбнулась и ласково сказала: «Лучше пусть будет на свете больше почемучек, чем бессмысленных «давай». Как ты думаешь, дружок, почему так поступило солнышко?» Текст читала Марина Абазовик. Звукорежиссер и специалист по монтажу Леонид Абазовик.